Черное море одно на всех. Что оно означает для каждого из нас? Что мы знаем о нем? Для одних это романтика и морская рыбалка, красивый отдых и курортный роман. Для других просто быстрые и бешеные деньги от продажи и перегрузки нефти. И все же, для большинства моих соотечественников Черное море – это прежде всего символ детства. А для Ирины Кушнир, нашей 11-летней героини, море – это просто ее мир. А этот поход за Даубский маяк – обычное и самое любимое развлечение. Дельфины же, мелькающие там вдалеке, привычная примета – это знак ее детства и надежда на то, что море – это еще живое. Ну, купалась. Как-то хорошо. Море, ручей, лес, такая природа, так хорошо здесь. Воздух свежий. Все я люблю возле костра сидеть вечером. Ночная подводная охота, недалеко от берега, хорошее время и место, чтобы увидеть своими глазами, что море живое, и рано ставить на нем крест. А свежая уха из морской рыбы вечером на берегу моря стоит попробовать. Ночью крупные каменные крабы подходят совсем близко к берегу. Морской же ёрш скорпена ночью тоже не так осторожен, и при определенной тренировке его не так уж трудно достать трезубцем. Правда, снимая его со струги, нужно быть осторожным. Иглы спинного плавника ерша ядовиты. Ёрш сам охотник и серьезный хищник, его охотничья тактика выжидания. Если вы поймаете несколько ершей, сварите из них уху, для остальных просто будет больше пищи, и популяция не уменьшится. Ночью мы охотились в бухте рядом с городом, а днем чуть дальше и чуть в более диком месте, где опытный подводный охотник минут за 20 может набрать достаточно крупной рыбы, чтобы накормить ухой несколько человек. Наши черноморские рыбы иногда бывают не менее яркими и фантастичными, чем те, что живут на коралловых рифах в теплых морях. Это чудовище, например, всего лишь самец скорпены, морской ёрш в брачном наряде. Живой мир очень уязвимый, человек может нанести огромный вред. Не так давно с балластными водами судов люди занесли сюда, в Черное море, дальневосточного гребневика. Это кишечно-полостная, напоминающая медузу. Дальневосточный гребневик катастрофически размножился здесь. К счастью, в Черном море у него есть естественные враги. Черноморский гребневик бероид, и пока еще равновесие поддерживается. Сегодня самая реальная опасность для живого моря – это нефтяное загрязнение.
Крупная нефтяная авария обязательно происходит минимум раз в 10 лет. Но даже вот такая небольшая, когда в море попала всего тонна мазута из вагонного депо, смертельно опасна для всего живого. А погибающие лебеди, которых спасают простые горожане, это только самый наглядный, яркий знак биокатастрофы. А под лапками что там? Под нами Новороссийск. Сегодня это крупнейший в России нефтяной порт, и рядом с ним транснациональные компании собираются построить еще 2 таких порта. Еще 67 миллионов тонн нефти в год. Огромная нагрузка и опасность. Летом 1997 года после катастрофы на нефтепроводе Черномортранснефть в море попало более 1000 тонн сырой нефти. И это случилось в бухте, где легче локализовать аварию. После строительства новых портов в открытом море риски многократно увеличатся, и последствия катастрофы такого масштаба могут быть необратимыми. Да, это в общем всем известно. Результаты будут потом налицо. Но ведь Черное море не принадлежит транснациональным компаниям. Оно принадлежит нам всем, тем, кто живет на его берегах. И не только российским. Черное море у нас одно. И не только на всех россиян, но также и на всех турок, болгар, грузин, румын и украинцев. Мы все его любим, все так или иначе им пользуемся, а значит ответственность за него, за то, каким оно достанется нашим детям, тоже у нас общая. И нам всем необходим страховой договор, чтобы в случае аварии компания-загрязнитель заплатила нам всем за ущерб. Тогда опасные в экологическом смысле проекты станут просто экономически нерентабельными после первой аварии такого масштаба. Черное море — это не только скауты, сумасшедшие подводные охотники и рыбацкая уха, это еще и самые современные, дорогие, вполне респектабельные курорты. Это еще и яхтинг, отдых и спорт для богатых, преуспевающих людей.